31 января. Иду на море искупаться. Вчера двое было. Поджидали меня обычно вот на этом выходе. И вот здесь вот то на пляже они сидят, вот отсюда выходят. Сегодня сидят все уже готовые. Готовые, смотрите, на скамейке. Внимание. Вот. Здесь никогда никого нет. Мертвый сезон. Но сегодня, внимание, да? Ага. Подошли обязательно еще двое парочка с кокером, прошлись по пляжу. Кокер, точнее, пробежался. Вот, а эта собака все еще гуляет, это ихняя здесь. Этот тип за мной 2 года ходил, сейчас реже, но все равно присутствует всегда.